В преддверии Нового года мы привезли подарки для детей военнослужащих, которые находятся на сегодняшний день в Бато. Новый год ⁇ это праздник, и все должны его почувствовать. Пользуясь случаем, хочу, хочу пожелать воинам 95-й, да, чтобы в следующий год они максимальное количество времени находились в семьях, и чтобы в следующем году применяли оружие исключительно на полигоне в районе Житомира во время учений. Эта поддержка нужна, и необходимо внимание со стороны города, всех житомирян, потому что они должны понимать, что находясь в это трудное время на передовой, в окопах, о них помнят, знают, их семьи защищены, и о, о их детях заботятся в том числе и город, если они не могут в этот день быть со своими детьми. И дети их не останутся без подарков. В прошлом году, э, в прошлом году на Новый год э, 95-я бригада, которая действительно стала уже брендом города Житомира, все дети 95-й бригады, независимо от того, где служат их родители и где, откуда они призывались, в Полтаве, Хмельницком, Виннице, в Черновцах, все дети от имени Житомира получили новогодние подарки. Це було около 800 подарков, которые були разосланы новой почтой по Україні. І всі діти й бригади були поздравлені з Новым годом от имени города Житомира в знак благодарности за нелегку службу їх отців. Взагалі, така допомога вона є дуже вагомою та суттєвою, тому що кожен з нас в цей легкий час потребує будь-якої підтримки. Тобто ну, це дуже, дуже, скажімо так, дуже гарні вчинки. Підтримка штамрян, ну, звичайно, вона є суттєвою, вона відчувається, вона є. Ну, можливо, на фоні того, що зараз, скажімо так, в країні відбуваються деякі зміни, скажімо так, важкий стан, який ми зараз переживаємо всі разом. Можливо, ну, трошки менше почали звертати на це увагу, але загалом тобто, ну, нічого не змінилося. Тобто, всі відчувають, що... Все-таки конфликт есть, все, ну, все ще, все еще продолжается.